звуков нет. На горячую, холодную. Никаких звуков. Идеально работающий 1GZ FE. Так. Прогрелся. Дальше. Попробуем его. Зато работает нормально. Так, прогрелся полностью. Сейчас пойдем послушаем, что он хочет. Сейчас будем снимать ремни навесные и слушать. Запуск без ремней. Один фиг есть. Звук идет отсюда. Такое ощущение, как будто это что-то связанное с ГРМ.
Звук идет отсюда. Такое ощущение, как будто это что-то связанное с ГРМ. Короче, никакого результата нет. Едем домой. Как его знает, на холодную вообще нет звука, только на горячую, когда открывается термостат. Звук идет между головкой и блоком. Сейчас слушал как-то так.